начинаешь жизнь детским голосом, и в познании вечной истины незаметно седеют волосы. Каждый день игра по правилам, и нарушить их очень хочется, но судьба все давно расставила. Как же дальше быть? Все забыть, то, что раньше было, и бежать за слепой мечтой. Или плыть и отдать все силы, не предав тех, кто рядом был. Жизнь актера той сказкой кажется, где порой сам себе завидуешь, где неделю с семьей не видишься, где ночами ты репетируешь. И здоровье взамен овациям, и зарплата за интонации. В этой сказке есть кульминация. 18 плюс.